Итак, обычная таджикская семья ночью, воскресенье, да? Итак, семья Крысиных укладывается спать. Наргиз, давай хомерим. Давайте тоже хомерим. Пока Рюзи Душанбе, короче, Рюзи Вазбин, хомерим. Давай, родная, давай. Ой, спокойной ночи. Спокойной ночи. Люба! Наргиз? Хватит бухыкать! Пока Рюзи Душанбе, Рюзи Вазбин. Поперхнулась, а ничего в постели жрать! Terimize giriyorsun ya. Доела она! Крошки потом от печенюшек по всей простыне. Спокойной ночи! Сладких снов. Наргиз! Ой, да все уже. Все. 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 Ой, все. Şut. Хора Наргиз. Матут зевтан. Люба! Да сколько можно, а? Ой, все, откашлялась. Рюзи Якшанбе, Фадо Душанбе, Рюзи Вазбин, Хора Наргиз. Спокойной ночи, милый. Спокойной ночи, солнышко. Люба! İmşap, şebi Duşanbe matut zevtosyan. А как же супружеский долг?